Это, возможно, передовая, на которой мы, как общественность, как представители громады, общин нашей территории, кричим, обращаемся во все стороны о том, что реально у нас побеждает коррупция и контрреволюция. Коррупция ⁇ это связь власти, правоохранительных органов и бизнеса. Все это имеет яркое подтверждение на нашей территории. Мы не можем найти защиту в правоохранительных органах. Мы не можем установить контакт и обратную связь с местными органами. Мы не можем остановить беспредел бизнеса строительного, который овладел нашими землями. Отсутствие обратной связи с властью является одной из самых главных причин того, что мы вынуждены обращаться всюду. Сегодня мы рассчитываем на то, что нас услышат, возможно, высшая власть, возможно, через прессу мы сможем донести наши проблемы. Мы не надеемся, что местная власть задумается и услышит нас. Потому что шансы для этого были. Мы пытались обращаться на сессиях, мы писали тексты обращений, меморандумы, объявляли моратории. Мы требовали услышать нас, настолько били. За последние несколько месяцев в нашем регионе прошла волна, беспрецедентная волна избиений. Кровавых избиений наших активистов.